Ребят, приветствую всех на своем канале. Так, ну чё? Ключ есть? Какой? Блять, по-моему, это 13, что ли? Есть, сейчас дам. Привет, парни. Присед. Есть, да? Да, одна. Ой, блядь. Сейчас поможем, несы. На 13? Так, у нас тут... Ой, не тот. Коллега. Ой, стоит у нас тут, забуксовал. Вот. Надо помочь, сейчас надо. Так. Рожковый, Миш? Да, любой. Блять, хрен достанешь. Ёпа мать. Господи, ничего не достается. Вот так вот. Куда? Так. Вот кого есть понятно? У меня нету просечек, у Мишани есть просечки. Не подходит. На 14, значит. А? На 14. Так. Вот там с одной стороны. Что, тоже не подходит? На 15? Блять, хуй пойми. Ключ. Я руками его еще вообще откручу. Сейчас зима. Где он тут? Бля, в натуре на 15, что ли? У тебя фонарик есть? Только телефон? Так. Блин, а на 15 нет у меня. Блин, придумывали ключей. Ой. Так. Так. Сейчас посмотрим головку. Ой. Да нет, рожковый ключ возьми. Да нету? Рожкова на 15, блядь. Блять, у них тут душ есть, интересно. В этом, по-моему. Гостиница. Да. Они шайбами? Ну, это большая. А, все, вижу. Так. Давай, может, нас... Ой, тихо. Что, давай потихоньку пробуй. Ой, что-то он запшикал, бля.
Пускай еще пробует. Миш, положи назад ее, Миш. Шатку назад. Да. Погоди секунду, сейчас назад попробуешь. Сейчас положим. Нет, бесполезно. Пусть назад еще. Так. Какой сильнее? Стоит ли это? Давай вперед! Пробуй вперед. Давай вперед. Должна быть чуть-чуть Иди, назад. коллега, возьми. Блядь. Там ботинка залазь эту, блядь, откинь нахуй. Кинь на это, Миш. Там стоит на третьем механике. А ты пустой? Пустой? Груженый, блядь, груженый. Здесь 8 дней, блядь, а там почти 25, блядь. Солярка сейчас горела, нахуй, блядь. Ой, блядь. Ну, может, я тебя обойду тогда, если ты и так не дорога? Так. Или как? Давай, обходи. Много легенький едут. Как раз подвинулся. Нормально, спасибо. Сейчас, погоди. Диман, ты сейчас давай назад, ПСЧ потихонечку. Сейчас, погоди. А резина лысая, плав. Сейчас мы накатаем нормально. Катать хочешь, что ли? Ага. Спроси у него, он подковаться будет. Вставать будет, спроси. Да, вставай. Вот так вот. И все. И никаких проблем. Да, коллега, спасибо за помощь. Да, Я господи. предлагаю, блядь, ну, как бы, блядь. Ой, а что у меня камера грязная? Ребят, всем доброе утро. Ну что, я проснулся, сходил, он Миша кофе попил. Пойдемте. Ой. Обойдем машину, глянем. Что у нас тут? Так, запаска на месте. Вот это вот
ё-моё. Ой. Вот так вот. Ой, ласточка моя чистенькая практически. Ой. Сейчас почистим фонарики. Потому что пока что еще темно, чтобы видеть, чтобы у нас прицеп никуда не заносило. Оба. Так, запаски на месте, колеса в порядке. Все целенькое. Все отлично. Сейчас Мишаня у нас в туре-руре пошел на заправку. Ой. А мы сейчас чуть-чуть приберемся и тоже поедем. Ой, так. Сейчас немного приберемся и поедем. Ой. Так. Это выключаем. А это включаем. Наводим порядки, блин. Наводим порядки и поедем. Да, в принципе, так-то порядок, ребят. Ой, надо посмотреть, сколько мы отстоялись. Сколько мы отстоялись? 13 часов 45 минут, отлично. Вообще замечательно. Просто замечательно. Ну, сейчас поедем потихоньку. Ну, Мишаня в туре-руре побежал на заправку. Вот. Так, ну что, ребят, будем выезжать потихонечку. Потихоньку, помаленьку будем выезжать. Так, сейчас все приготовим. Так. Так, фонарики мы проверили, это проверили. Надо проверить. Так, паспорт, документы на машину, права, путевка. Все на месте. Все, будем выезжать. Оп. Вот и все. Чуть-чуть буксануло. Сейчас выйдем, посмотрим, что у нас там на дороге творится. Вчера потому что творился полный алис. О, видите, смотрите, что. Мрак просто. Просто мрак. Так, Платон у нас работает, все работает. Выезжаем, так, включаем туманки. Вот так вот. Через 200 метров поверните налево, а затем поверните налево. Ой, ты что, буксуешь-то? Ой, а что это там такое? Так. Мы едем опять. Едем опять на Урал, друзья. Едем опять на Урал. Снегопад.
гололед. Дороги вчера были все перекрыты, именно поэтому мы встали на стоянку. Поверните налево, а затем поверните налево. Да, парнишка ты, блядь, опасный. Так. Так, вот тут что-то машины-то едут. Можно было выехать, конечно, но и оттуда вон летят уже. Так, сейчас ждем. Теперь ждем. Я не успею перед ними. Нет, не успею. Нет, не успею. Теперь сейчас вот эти две проедут. Как раз эти две и вот это. В одно время практически. Так, это поворачивает. Видите как? Еще и забуксовали даже. Прямо, ставим 45. Все. Все, газуем. Пока что вроде не буксует. Пока что. Да не, дорога сырая, ребят, поэтому можно ехать. Сейчас потихоньку как топнем. И все. Все, Платон работает. Документы все проверили. Запаски проверили. Хвост висит. Я, кстати, хвост себе купил. Офигенный хвост. Ну и все. Ночевали мы в Сергиевске. Сейчас у нас в планах доехать до... Не знаю даже докуда, если честно. Докуда доедем. Но в планах доехать до места сегодня. А там уже будем смотреть по факту, что и как будет. Ой. Ребят, полный алис. Короче, стоим. Идемте, я вам покажу, что происходит на дороге. Что вообще происходит. Смотрите. Видите, вот сколько пробок в ту сторону. Ой, не упасть бы. Вон туда вот, смотрите. Вон докуда машины стоят. Вон там вдалеке. А теперь пойдемте смотреть. Вот дорожное покрытие. Это просто полный трэш. Все стоят. О, здесь хотя бы не скользко, а здесь вообще. Смотрите. Блин, по-хорошему можно вот так вот даже сделать. Смотрите. Блин, кайф. Резина. Смотрите, что с колесами. Вот я пока стою, вот резина остывает, да? Смотрите. Вот она остыла, сейчас мне будет трогаться уже совсем нехорошо. Резина уже холодная, все. Она деревянная. Потому что резина, когда нагревается, она начинает прилипать. Вот к такому покрытию она прилипает. И благодаря тому, что она прилипает, мы едем. А когда она остыла, мы уже не едем. Слышите? Вот такая вот фигня. Да, ребят. Погодка. Смотрите, какие подъемы. Смотрите. Ехать вообще невыносимо. Я даже вырулить не могу. Меня стаскивает.
Ой-ой-ой. Ой, ужас. Ой, ужас. Ну ничего. Сейчас позвонили мне. Дядя Витя из прошлого видео, который говорит, до Сима доедешь, говорит, там уже, говорит, по-летнему. Говорит, там уже асфальт, а здесь, говорит, прям лед галимый. Ну вообще, ну видно на дороге то, что вообще прям ужасное, блин, что-то ужасное прям творится на дороге. Непонятно. То есть я еду вот 47, 70, 47, 70, не более. Потому что на газ нажимаешь, ну ладно, сейчас я на спуск иду. Но тормозить начинаешь, все, сразу начинает стаскивать куда-то. Поэтому надо держать очень большой. Вон, смотрите, видите? Видите, как таскает его? О, и меня понесло. Все, вот я даже затормозить не могу. Это бессмысленно. Надо держать хорошее расстояние между машиной, чтобы была возможность что-то предпринять, если что. На всякий случай. Сейчас стояли, один подъем штурмовали. Блин, на улице минус 9. Выморозить должно, а оно не вымораживается. Очень скользко, прям очень-очень скользко. Я не знаю, как я сейчас ехал в гору, поднимался. Я, блин, то вправо, то влево, то вправо, то влево. Тут сплошняк, машину обходить, гаишники стоят. Я на сплошняк вылазю, гаишник махает, давай, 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 давай. Блин, капец. Ну правильно, что, они понимают то, что, блин, сейчас если мы забуксуем, встанем, все, движение опять перекроется. Нафиг им это надо, это ихняя головная боль. Это, по сути, считается перекрытие федеральной трассы, ребят. За это могут, блин, так мозги повыносить. Так, это что у нас, Аша, что ли, уже? Сейчас посмотрим. По-моему, да, это Аша. Хаджигардак. Если я не ошибаюсь. Так, дядя Витя сказал, здесь надо ехать потихоньку, здесь клея выкидывать. Вон, смотрите, видите? Вы видите, как сносит просто, блин? Он даже на тормоз не нажимает, его просто сносит. Да, Хаджигардак, это Аша. Так, смотрим. Товарищ Евгений у нас здесь, нет? Зачем-то музыка включилась. Не в нужный момент. Блин, капец. Скользко. Мама, не горюй. Я лучше буду ехать потихонечку. Так, Женю я здесь не наблюдаю. Нет, Жени нету. Интересно, куда же он уехал? Я его ни на одной стоянке не видел. Ну да ладно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Блин, страшно, капец. Смотрите, 55 едем. Извините, у меня что-то насморк. Что-то меня прям это нос закладывает. Блин, буду ехать потихонечку. Ну его нафиг. Перед подъемчиками лучше буду где-то там чуть-чуть притормаживать, потом разгоняться. Ну, в принципе, машина, видите, она в натяг даже, она, видите, буксует. Вот не буксует. Вот буксует. Вот не буксует. Все, вот он тормозит. Вот сейчас, вот если бы не было АБС, все, тут бы, блядь, сразу в кювет. Ну, прицеп бы уезжал, я имею в виду. Благодаря АБСу только, блин, вывозит все это. Дорожка, конечно, не из самых лучших. Но куда деваться-то? Что-то солярки у меня полбак показывает. Ну, должно хватить. Ну, сколько там километров? 2000. Да, должно хватить. Так, двигайся, двигайся.
Капец. Капец-попец. Смотрите. А выбираться как-то надо. Подъемчик. Начинаем. Так, чуть-чуть убавим скорость, чтобы не буксовало. Фух. Радует одно. Дядя Витя сказал, то, что в горах нормально. Нету гололеда. Это радует. Он говорит, там везде сухо. Говорит, спокойно будешь ехать. Но, говорит, надо дотянуть до Сима. Все, смотрите, я даже на педаль дальше не нажимаю. Чтобы такого не было, цепляем вот так вот чуть-чуть обочину. И все. И можно смело ехать. Можно спокойно разгоняться. А вот смотрите, выехал с обочины и буксует. Вот так вот, ребят. Поэтому тут очень много решает уже ваш сам фактор. То есть видите то, что начинаете пробуксовывать. Кто-то едет. Наш, не наш? Нет, не наш. Видите то, что машина начинает пробуксовывать. Чуть-чуть обочину цепаните. Вот так вот. Все. И машина не будет буксовать. Это можно и остановиться, и разогнаться. Ну, конечно, если вы прям конкретно не засели прям на горе, то это еще вас спасет. То есть, если вы не стоите. Если вы едете там хотя бы потихонечку 10-20 км в час, вас вот это вот спасет. То, что обочину цепляете. Вот, ребят, так что вот так вот. Так. Может, здесь Женя стоит? Да нет, не вижу. Не вижу. Вон он, походу, стоит. Блин. Женек, а я тебя... Ой-ой-ой. Блин, Женек там стоял, надо было заехать его разбудить. Я уехал всю дорогу и искал на всех стоянках на нашей. Ладно, будем ехать пробираться, ребят, потихоньку. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой, вот это да. Блин, видели вы. У меня прицеп по обочине, я на встречке, вот это, блин, капец. Вот это капец. Да, дорожка не из лучших. Ладно, будем ехать потихоньку. Так, ребят, сейчас походу будем вставать в пробку. Машины на встречку не едут, навстречу. Мужики сейчас проехали, которые прорвались, говорят, у вас все стоит от Сима туда далее. Кто-то там тормозил, вон кого-то сложило. Дорога перекрыта. Мы буксуем. Блин, капец. Так, все. Экстренный вариант. Цепляем обочину и не буксуем. Что это такое? Интересно. Что у него тормоза схватило? Капец. О, пробочки, да? На дороге, смотрите, прям полный алис. Все стоят, все буксуют. Чуть обочины. Так, где-то Сим уже был. На подъезде. На подходе. Сейчас будем, наверное, уже спускаться. Блин, мне бы в Сим подняться до стояночки. Там Женька стоит, я его не проехал. Хоть посидеть с Женьком, кофе попить. Полялякать, потому что машины стоят мертвым гузом.
столько лет, блядь, должны пост нахуй уже поставить на этом семье ебучем. Ты не оскорбляй его, не оскорбляй, Сим, он слышит. Тебе свинью такую подложит, блин. Да, кстати. Правильно. Владик, чуть-чуть к обочине возьми, блядь, по... Что там, Владик, все конкретно встали, что ли, или что там? Ждем кого-то. Прямо, да, и каждый год он видел, что машинку Коллега правильно сказал. Говорит, ты на Сим ничего не говорил. Он говорит, тебя слышит. Вот он начинается, Сим, ребят. Начинаем спускаться в него. Да нашим властям все похуй, на все забивать. Здесь должны дежурить уже, чтобы люди не разбивались и не стояли. Будем ехать, спускаться потихоньку. Я с тобой согласен, что должны... Потому что всегда, когда я заезжаю на Урал, у меня одна фраза есть, ребят, которую я всегда говорю. Урал ошибок не прощает. Поэтому здесь надо быть очень сильно аккуратным. Урал ошибок не прощает. Будем сейчас спускаться, что? Да, это уже спуск пошел на 7. Вот он. Где-то вот там, вот с той стороны. В той стороне, точнее. Машины, видите, на встречку не едут. Все, забуксовало. Уходим на встречку чуть-чуть. И все. И уже не буксуем. Видите, как надо? Потому что, смотрите, сейчас я вот сюда заеду, буксовать начну. Видите? Надо чуть-чуть владеть ситуацией в этом плане. Ой, Господи. Так вот. Давайте скажем. Ребят, у вас там впереди скамеечка на Уфу. То ли сломалась, что-то он там полдороги перекрыл, блин, непонятно. Кабина задранная, он это, что-то там ковыряется. То ли шланг какой-то порвался, прицеп затормозился, то ли что, непонятно. Там небольшая у вас пробка, может, блин, метров 800-700. Так. Все. Чуть-чуть убавляем. Спереди идет КТМ-ка. Это радует. Это очень радует, что спереди идет КТМ-ка. Наверх ползут машины, буксуют. Вот КамАЗик ползет, по-любому буксует. Я сейчас по следам могу сказать, буксует он или нет. Да и так видно то, что он буксует. О, он буксует. Видите, следы какие? О, тормозим, тормозим, тормозим. Все там как-то пробку хотят объехать, блядь. Вот и Сим. Вот этот перевал. Так, сейчас мы сразу посмотрим, что там. Да, машина буксует. Мы пока что едем. Ребята, я прилипаю потихоньку. Сейчас зацепимся за снег. Вот это вот Делка куда вылез? Зачем вылез, блядь? Машина буксует. Я если сейчас остановлюсь, я не тронусь потом.
блин, сходу все проходить. Вот вам и рабочая зимняя езда, ребят. Давай, давай, газон, газуй, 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 газуй. Давай, ласточка. Педаль в пол просто, ребят. Просто в пол. Она хотя бы разгоняется. Буксует, но разгоняется. Ой, капец. Так, едем далее. Что у нас там сейчас далее будет? Опять подъемы. Делка какой-то дурак там едет, блядь. Вообще не соображает, блядь. Я начинаю разгоняться, со спуска начинаю разгоняться, ребят, чтобы мне вылезти в подъем. Это, блядь, меня обгоняет. Это что-то с чем-то. Начинаю тормозить, я тормозить начинаю, меня просто, блядь, во все стороны, блядь. Туда-сюда, туда-сюда. Еще один подъем. Фух. Смотрите, как происходит подъем. Блин, еще и с поворотом, блин, под 45 градусов. Хреново с таким поворотом, блядь, блин. Боишься то, что не повернешь. Блядь, машина не тормозит. Давай, газон, газуй, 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 газуй. Блядь, страшно. Пока не буксую. А, здесь камушки просыпаны, заебись. Здесь поднимается, здесь камушки насыпаны. Ой, зараза. Ой, все, поднялся. Ладно, буду ехать дальше, ребят. Погодка, сами видите. Я с 7 часов утра проехал 150 километров. Время час. За 6 часов 150 километров. Офигеть. Из которых 2 часа, грубо говоря, ехал, 4 часа стоял. Ладно, будем работать. Деваться некуда. Через 300 метров. Ребят, я тут, короче, приехал на загрузочку в город Сатка. Так, мне сейчас надо как-то прямо. Поверни направо. Мне надо как-то прямо. А куда? А я не помню куда. А куда мне дальше? А, сейчас чуть левее, вон туда прямо. Поверните направо. Да всё. Мне вот сюда. Через 400 метров. Я помню, сюда я ездил. Вроде бы. Вроде бы сюда я ездил.
приехал, в общем, на загрузочку. Буду грузиться в сторону Самары. Не знаю, сейчас это магнезит. Поверните направо. Какой-то магнезит. А что там грузить, фиг его знает. Я здесь грузился очень-очень давно один раз. Блин, сейчас опять прилипну. Меня стаскивает, блин. Пустому вообще хреново ехать. Был бы груженный, я бы сейчас даже не буксовал. В натяжечку потихонечку. А здесь натяжечку не получается. Так, это мы, получается, полностью проехали садку. Едем сейчас вот сюда. Трактор меня пропустил. Братишка, спасибо большое. А то я сейчас тут залипну нафиг. Где-то вот здесь вот. Где-то уже прям вот приехал я. Я прям помню то, что где-то здесь завод должен быть. Я здесь был очень-очень-очень давно. В 2017, по-моему, году я здесь был. Или в 2018. Не помню. Ну, я здесь был. Где-то причем вот вон тут завод, по-моему. Блин. А где этот завод? Магнит. Через 300 метров ваш... Мебель на заказ. Вон там, вон внизу. Там должно быть КПП. Да, вот он. Магнезит. Ваше место назначения. Да господи. Сколько можно уже? Ваше место назначения находится слева. А мне надо туда вниз. Там еще одно КПП есть. Там с магазином. Тихо. Не горцуй. Есть еще одно КПП, прямо там еще магазинчик есть. Вот мне туда надо по-любому. Я прям уверен. Только где это КПП? Сюда ли я вообще еду? Да сюда вроде. Просто точного адреса нету. И этот завод магнезит, он очень большой, 4200. Должен пройти. Да, прохожу. Этот завод, он просто очень-очень большой. Капец какой большой. Блин. Я вот потерялся. Я помню то, что надо ехать прям до конца. Что-то воняет здесь. Я даже через свой забитый нос чувствую. Должно быть КПП. Вот оно. Я же говорю, я помню то, что... Я вот здесь вот тогда стоял, ночевал. Вот здесь вот площадка. Я стоял здесь, ночевал. Мы сейчас вот здесь вот зашлангуемся. Вот так вот. И все. И пойдем сейчас оформляться. Ну а вам, друзья, уже, наверное, в следующем видео все покажу, расскажу.
Поэтому я пошел. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. Получился вот такой вот рейс.